Хей, всем привет, с вами Deadmau5, и это туториал по такой печке. Ой, печке, блять, камину. Ой, я проматерился, извините. Вот, когда мы нажимаем на это, у нас вылетает огненный шар, загорается. Когда мы нажимаем на это, поршень выдвигается. Вот, значит, вот так же я вам сейчас буду по этому принципу рассказывать. Так, вот. Берется, ставится... Нет, липкий поршень вон там ставится, липкий поршень. Потом ставится адский блок. Вот. А потом гитарист хренов. Все, что я вам скажу, у нас здесь так-то, в общем, трое. И гитарист. Я тебя посчитал, не волнуйся. Ладно, все, давайте так. В общем-то, поименно говорить, Чуть-чуть. Да блять. главный, кто снимает Антон, Хренов. хренов гитарист. Буржуй. Это Денис, И прототап. ну, временно, я одновременно ночь, одновременно протап, одновременно Дэтмен, я пока не определился с ником. Рома! Такой уже есть занят. Хотя ночью тоже занят, но я играл под ним. Давай, выламывай. Прототап, иди кушай. Да блин. Досада. Супер мегапичное музыкальное сопровождение. В нем. Ну я Майнкрафт, как родную жену. Пипец. В общем, вот так все это строится. Мы уже какой раз перестраиваем, какой раз по-разному Антон строит. Да, я уже третью схему придумываю. Третья схема, как третья жена. Зашибись просто. Третья схема, как третья жена. Умник, ёпта. В общем, тут берем, блять. Все, закрываем, так. Вот так, все, закрыли. Тут не. В общем, Да тупо-то. Так, Забежи, нажимайте, Ростом. так? А, нет, не перебьешь. нажимайте. Сучка. Вот так. Да смотри, убери Так. там два блока и все. Так. Еще один убери. И поставь все. Так. Так. Там блок поставь. Вот тут. О. Вот так. Нажимайте сюда, нажимайте сюда, нажимайте сюда, нажимайте сюда, нажимайте Дай сюда. поршень продумай. Сюда, сюда. Все. На этом мой туториал закончится. Заканчивается. А Да. всем пока. Записывайте, подписывайтесь, ёпта, на мой канал. Извините за мат. Видео. Да, всем пока.